Лондон. Сзади меня Трафалгар-сквер. Полк в Лондоне. Всем привет. Это мой дед. Он погиб под Сталинградом. Я, бессмертный полк, мы находимся на Вестминстер. Вот сзади меня Биг Бен. Это Вестминстер. Здесь наш бессмертный полк. Вот стянулся, наверное, очень далеко. И сейчас сзади меня идет. Еще люди идут за руку. Это правда.
День Победы! День Победы! День Победы! И прекрасно плыла сон грез и огня. Звучал он, конечно, так страстно, и все, как я няла весна. Весна 45-го года, так долго была тебя зла. Воздушки на площади небе свободных, солдат на гармонии держал. Помнишь ты?